здесь рабочие, здесь государственные служащие, здесь конкретно журналисты. Мы платим налоги, а вы? А вы? Это не привычка в Луганской области себе расти. Да? Это Мы это не будем на нашу налоги, не дадим аргатуру. Здесь другие люди, чуваки. Хватит себя! Вы уже не в Луганске. Поймите. Да, да, попроще. Да, да, здесь да, да, нет автоматов, здесь не зона опор. Вас сейчас вынесут отсюда в мусорник. А, Надо будет попробовать. Я обращаюсь попробуй. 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 Я Попробуй. Попробуй. Попробуйте! Я Попробуй. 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 меня.

Писать вновь не, вновь буду. Выдаст, правда, не считаю это правильным. Значит, в отношении меня идет проверка. По результатам этой проверки будут выставки, Сделаны теми правоохранительными органами, кому это положено у нас в стране. Это вот это я да, считаю проплаченной акцией.